Картина народного художника Ингушетии Айшат Даурбековой, посвященная первому профессиональному художнику Газимагомеду Даурбекову, часто экспонируется на всевозможных выставках и считается сокровищницей Фонда Музея изобразительных искусств нашей республики. О самой картине, авторе и изображенном на холсте художнике нам рассказала главный научный сотрудник Государственного музея изобразительных искусств Ингушетии Лейла Алмазова. Айшат Халитовна Даурбекова, народный художник Ингушетии. Она очень талантливый живописец, но она работает не только в живописи, она еще и мастер декоративно-прикладного искусства. Она очень талантливый пейзажист, у нее есть натюрморты. У нас есть несколько работ в нашем фонде, есть несколько работ этой замечательной художницы. Особенно ярко талант Айшат Халитовны как живописца проявляется в портретном жанре, чему живым свидетельством является и картина, на которой мы видим первого профессионального мастера кисти Газимагомеда Даурбекова. По словам Лейлы Алмазовой, в фондах музея хранятся копии работ художника, правда выполненные Айшат Даурбековой. Работы самого мастера не сохранились. Газимагомед Даурбеков – первый ингушский художник, профессиональный ингушский художник. С его именем связано становление изобразительного искусства, профессиональной живописи нашего народа. Он начинал вместе с Хаджибекиром Бачевичем Ахриевым, тоже первым ингушским профессиональным художником. Газимагомед родился в 1904 году в селении Барсуки Назрановского округа Терской области. В 1930 году он закончил ХУТИИН, это Высший художественно-технический институт в городе Ленинграде. После института художник начал писать картины и занимался этим профессионально. Впервые работы Газимагомеда Даурбекова были представлены на выставке горских народов в 1935 году в городе Пятигорске. Он представил свое полотно «Похороны комиссара Бутырина». Это вот визитная карточка была его творчества. Но, к сожалению, эта работа в числе других работ была в фондах Чино-Ингушского музея изобразительных искусств имени Петра Захарова и погибла во время последних боевых действий в городе Грозном. Картину, посвященную Газимагомеду Албастовичу, Айшат Даурбекова написала не просто образ художника, а своего родного дяди. Характерные такие черты этого портрета в том, что здесь своеобразная композиция, к которой она прибегла, чтобы наиболее полнее раскрыть образ этого художника. Она его изобразила не прямо глядящим на зрителя, а вот немножко сбоку. И вот почему она прибегла, мне кажется, к этому приему. Она хотела показать природную скромность этого человека, потому что многие, кто знал его, всегда отзывались о нем как о очень скромном человеке. Затем обратите внимание на руки художника. Вот изящная кисть, длинные пальцы, они говорят о тонкой организации его души, что видно, что человек связан с искусством, с творчеством. Взгляд Газимагомеда направлен не прямо, а куда-то вдаль. И создается впечатление, что художник задумался, возможно, о какой-то новой работе. Мы можем отметить и то, что глаза мастера полны печали и грусти. Дело в том, что он был человек непростой судьбы. Он много получил ударов, таких весомых ударов. Достаточно того, что после депортации ингушского народа все его работы были утрачены, уничтожены. Вот, и поэтому плотно сжатые губы и такое строгое выражение лица, мне кажется, это вот характеризует его как человека непростой судьбы. На заднем плане картины мы видим фрагменты работ Газимагомеда Даурбековой. Такая композиция не случайна. Художница прибегла к ней, чтобы показать, что творчество для Газимагомеда Албастовича занимало важную часть его жизни. Этот холст попал в фонды Государственного музея изобразительных искусств Ингушетии в 2011 году и часто экспонируется на всевозможных выставках и является очень ценной не только для самого музея работой, но и для всех ценителей прекрасного.